красиво, правда? Что? Восход. Шикарный. Опаздываешь? Колесо пробил. Беспилотник над резервацией. Его солнечной батареи хватит на целую ферму. Что ты натворила, Мёрфи? А это ничего плохого. А закон Мёрфи? Миру хватает инженеров. И самолетов с телевизорами достаточно. У нас еда заканчивается. У тебя сохранились воспоминания о том, что было до зачистки? Это Джек Хардер. Я готов. О, Господи. У нас несанкционированное проникновение. Дроны сами справятся. Держите своего инженера подальше. Здесь люди. Дроны расстреливают выживших. Я Марк Уотни. И я еще жив. Итак, прикинем. Мне надо вырастить урожай на планете, где не растет ничего. Это космос. Он недружелюбен. И значит, обязательно в какой-то момент все пойдет наперекосяк. И ты скажешь, ну все. Мне конец. Кто-нибудь наберите 911! Удар из вне ничего не даст. То есть мы взорвем его изнутри? Как? Пробурим скважину. Нужен лучший специалист по бурению. Руководство дает добро на запуск. Управление. Добро. На старте. Добро. Земле. На базе полный порядок. Конец связи. Все чики-пики, боже храни Америку. Папочка, астронавт. 3 года, огромный пробел. Я знаю, что тебе одиноко, но очень тобой горжусь. Осталось 2 недели, Сэм. 2 недели, дружище, жду не дождусь. Я не понимаю, что происходит, я схожу с ума. Я хочу домой. Знаю, Сэм. Мы ошиблись. Вези нас домой! Если это не остановить, возвращаться будет некуда! Почему открыты ворота? А? Режь! Режь давай! Вот потому, что вы говорите то, что не думаете, и думаете то, что не думаете, вот в клетках и сидите. У тебя на своей планете еще спички есть? Мама, мама, что я буду делать? Ку! Народу нравится! Скрипач не нужен, дядя Ло. Наши миры столкнулись с неотвратимой угрозой. И вы, друзья, наш единственный шанс. Енот вызывает у меня сомнения. Мы не станем стоять и смотреть, как зло пожирает миллиарды невинных душ. К чему нам ввязываться? Потому что сейчас жизнь дает нам шанс.
кто защитит галактику? О. Если не мы. Ты первый давай. О. Да. Что это? Бомба. А что она валяется, где попало? Сейчас засуну в коробку. Себя туда засунь. Вот умеешь ты в душу нагадить.